Тука-бука! И всем привет, с вами я, Ангелина. И сегодня я вам покажу обновление в Тука-бука. Тут ничего старого нету, кроме того обычного городка. Ну так, в общем, у нас появились вот такие вот 4 домика. Пекарня осталась, это осталось. Новый городок. Тут я некоторых вещей взяла. Извините, может быть тихо, потому что у меня нету микрофона. Да быстрее ты уж. Можешь побыстрее. Алло. Ну, в общем, я пока еще не доделала комнату. Но я надеюсь, что когда-нибудь доделаю. Привет. Ее зовут Арина, а его Буля. Ее Буля. Ой, боже. Моя сестра тоже в этот телефон играет, так как у нее Тука-бука нет. И она вот это вот делает. А моржа, ой, морского котика я ее просила оставить. Он же умрет с ними. Где я? Видимо, в другую сторону. Вот я. Вот такие вот персонажи с платными прическами. А так-то они бесплатные. Вот такой вот планшет. Я не знаю, зачем мы его взяли. Котик. Он у нас на потолке. Ой, на каком потолке? На подоконнике. И бриллианты в золотой тарелочке. Я снимала новую жизненную нашу жизнь, то мне нужно минимум 5 лайков, потому что я начинающая. Ладно, всем пока-пока.